Сегодня мы будем ловить мелочь. И для этого нам понадобится черри и удочка. Вот она наша удочка. И вот они наши черри. Пошлите. И перед тем, как будем ловить, я хочу передать Русику приветик. Сейчас мы будем насаживать червяка. Берем одного червяка, желательно половину. Насаживаем. Давайте мы червь какой-то тупой. Что ж это за червь? Рвутся, да рвутся. Только сейчас копну. Сейчас будем закидывать. Ждем поклевки. Рыба клюет. Вот она, наша первая рыба. Вот такой окушок. Идем в то же место. Подходит к концу. Сейчас я покажу свой улов. Вот такой вот у нас окушок. Мы, конечно, выпустим. Подписывайтесь на канал и ставьте лайки. Через 5 лайков будет новое видео.